Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Наша жизнь никогда не бывает однообразной. В ней есть и радость, и страдания, так же, как есть и свет, и тьма. Мы часто пытаемся понять смысл происходящих событий с нами, особенно когда эти события являются тяжелым испытанием в нашей судьбе. И мы задаем вопрос, почему это произошло именно со мной и за что? В такой ситуации есть два выхода. Первый вариант — никогда не смириться с произошедшей ситуацией и до конца жизни винить людей и Бога. Нетрудно догадаться, во что может превратиться наша жизнь в таком случае. Но есть и второй вариант — вспомнить слова великих мудрецов о том, что самые серьезные жизненные трудности — это наши самые лучшие уроки. И самый мудрый вопрос, который мы можем задать себе в такой ситуации — какой урок и вывод я могу из этого вынести? Именно такой вопрос задала себе 13-летняя американка Беттани Гамильтон, когда в один из обычных дней во время плавания на серфинге на нее напала акула. В результате этого нападения девочка лишилась левой руки. Вспоминая об этом моменте, Беттани позже расскажет, как акула появилась буквально ниоткуда. Ничего не предвещало беды. Все произошло в мгновение ока. С ужасом Беттани обнаружила, что левой руки нет по самое плечо. Пока ехали в больницу, она потеряла около 60% крови, но выжила. В свои 13 лет Беттани была очень успешной серфингисткой, подающей большие надежды. Она была без ума от этого вида спорта и мечтала о высоких достижениях, поэтому потеря руки явилась для нее не только стрессом, но и концом всем ее мечтам в жизни. Первые ее мысли после операции были о доске и океане. Но вскоре она осознала, что вначале необходимо научиться элементарным вещам – одеваться, кушать, переносить какие-то вещи, и все одной рукой. Но Беттани не стала сдаваться. Каждый день она боролась с новыми трудностями, становясь все сильней. Меньше чем через месяц она вновь встала на доску, которую отец придумал специально для нее. Она вспоминает, что самым сложным было научиться вставать на борт в ожидании волны, не опираясь на две руки, как обычно, а при помощи одной правой. Сегодня, 9 лет спустя, Беттани профессионально занимается серфингом и соревнуется с лучшими спортсменами в мире в этом виде спорта. Но не это она считает главным, а то, что, пройдя весь сложный путь, она может теперь вдохновлять и поддерживать людей по всему миру. Заканчивая программу, хочется сказать словами Беттани Гамильтон: «Со всеми случаются неприятные вещи. Это жизнь. Вот мой совет. Не возлагайте свои надежды и не опирайтесь на то, что может легко и внезапно обратиться в прах. А если быть честным, это значит ни на что в этом мире, кроме Бога. Любите Бога и людей, смотрите на свои беды как на благо, твердо решите, что один раз, споткнувшись об улыжник, в следующий раз вы сделаете из него ступеньку и обратите раны в мудрость». Пусть удача и успех будут всегда сопутствовать вам в вашей жизни. Всего вам самого доброго!